Всім привіт, з вами Eagle. Я зараз так. И всім привіт, з вами Eagle. І я буду знову проходити тести в Minecraft. В цій серії я пройду не один, а одразу два тести. Так як вчора я не викликав жодного відео, ні тесту, ні ігри. Сьогодні мала б вийти моя анімація. Але вона занадто коротка, тому я її дороблю. и уже, напевно, завтра едете. Анимация, я это... Не, ничего не буду вам рассказывать. Побачите И мы начинаем. Так, я... Ты автобот или десептикон? Автобот, десептикон, не стрел. Автобот. Так, до я забыл вам сказать. Тест... Ну, кто... Как вы поняли уже, кто из трансформеров. Я на мог не пройти, как я люблю этот фильм. Так, во что ты превращаешься? В легковушку, калифон, калифонич. В легковушку. Ты обычно используешь в качестве оружия. Пушку, лучку, строгую пушку. пушку. Какого цвета твоя броня? Желтый. Я не бы синий, бы так не цель. Я але Желтый тоже нравится. Мммм... Mm, как тест. Ну, так, и я... Бамблбе. Ну, тест показал, что я Бамблбе. Тест был дуже короткий. Це весь час Завезли сейчас, показывай Ну, це не так довго. И цеп у меня наикоротший видео. Найкоротший тест. И... І... И я проходит ему сейчас в другом. И я уже в другом тесте. И это тут писалось, что это очень ужкий тест. Ну, не очень ужкий, вот. Видишь, сложный тест. И я из-за того, я и включу в тест. Майнкрафт это хорошая игра. Интересная. В нее играют многие. И многие ее знают. Этот тест может пройти только настоящий эксперт. Ну, а если ты не эксперт, нам, нам, надо просто учиться в нее играть, и через некоторое время ты будешь лучшим игроком. Начать тест. Первый легкий вопрос. Кто это? Херабрин персонаж игры главный герой, парень, Стив, стив игрок. Ну, тут много, как бы сказать, правильных вопросов. И персонаж игры и главный герой, парень, Стив, игрок. Тут и Херобрин не приходит. Ладно, я выберу Стив. Второй вопрос. В игре есть два босса. Кто это? Сушитель, Крипер, в игре босс, эндердракон, дракон. Эндер Дракон и сушитель. Не люблю какую-то кнопку, трохи мищик хоть это так... о. Тм Так, вопрос. сложно. Сколько сегодня достижений Minecraft в ДН8.0? День 8.0 я не знаю, я не играю всю версию, честно. Ну, возьмем методом тыка. Плачи вышли. Так, дальше. Ч я версии тоже не играл? Я играл в версии тут вот еще седла, и то я, я не надеюсь, это сколько там ачивок. Ачивки мне не надо. Ну ладно, так. М -м -м. А выберемся. Пятый вопрос. Как его зовут полностью? Маркус нет. Uh, нет, вроде бы не один uh, А может первый, но а был первый. Точно не Алексей первый. Но... Да. Выберем тебя. потому что флобили, мне как-то смешно. Так, э, Шестой вопрос. Что такое мод? Это дополнение к Minecraft как по тайски на пиратский мозг по нику можно. По нику. Так, сервер. Как зайти на глобальный сервер? Глобальный. Так, эм напишу по IP, я не знаю, честно, что-то глобальный сервер. Так, дальше. Девятый вопрос. Третий. Mm. <связь> Когда ты заходишь на сервер, что надо сделать? Алло. Регистр. Ну, это... Это смотря на каком сервере. Ну mm. ладно. Mm. Десятый вопрос. Ну, что такое Майнкрафт? <связь> Nie no, to gra jest gra. Tu wszystko przychodzi w maju. Mam nic. Tak. Hmm -hmm. No to jest gra. I... Prawy ekspert? Tak już. Gdziekolwiek niepredzieszymy. Ну ладно, такие были тесты на сегодня в Майнкрафте. Надеюсь, вам понравилось. А сейчас подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока!